Да выключите музыку, вообще не будет. Не слышно через музыку. Да <свист> я говорю, пообщаемся, ну. Чего? Я говорю, выключите музыку. Пообщаемся. Давайте, ну, начинаем. Давай, что, Давай что Откуда будет? Откуда будет? <свист> Здравствуйте. Здравствуйте, я же говорю, здравствуйте. Выйти вы через музыку ничего не слышите? Конечно. Конечно. Откуда будет? Я из России. Я из, Украины. А? я из Украины. Но я уже это поняла. Вы знаете, Иван что? знаете что могу сказать? Что? А, сейчас я полисала Россию. И я, честно говоря, просто а, ну, а по-другому не могу сказать. Я понял, что это женщина и мечта, вот эти мужские ищет. Ну как тебе договорю мысль мою? А, пока только, не. Только без мак. Да, конечно. Слушайте, все-таки Россия деграданты уже просто. А, одни только эти мигранты. Они только дебилы, придурочные, просто. Вот я сейчас, сейчас я листаю Украину. Слушайте, такие люди приличные. Здравствуйте. И, значит, конечно, я понимаю, там начинается ваша политика, там все это. Но, по крайней мере, слушайте, люди не дрочат мне в экран. Ну, может, давай. Да. Ну, ну, может быть, ну, я не могу сказать, ну, это такое, где-то там, там, в России тоже есть, я тоже здесь вижу такое, знаете, ну, как бы, ну, есть разные народы, такое. Я вам больше скажу, Украина намного лучше, намного лучше люди, вот я так смотрю, чем наша, и вот я, я может быть, я сейчас буду как Инна, нет, меня арестуют, там тюрьму расстреляют, но это мое мнение, и может, я это вижу. Меня И на... я это вижу по факту, извините меня. Меня Микола зовут. Меня Микола зовут. Вас как? А как? Это Николай, да, называется? по. Ну да, Николай по-русски. А меня Оксана. Оксана, очень приятно. А вот Оксана. Оксана, а вот когда вы вот приблизительно Оксана. дошли до этого? Когда вы дошли до этого? <свист> Только, Только сейчас. Только, Только сейчас, да? А вот скажите, я, вы знаете, я когда-то 40 лет тому назад ездил у Воронеж. в Воронеж. Воронеж ездил. Ну дальше, дальше. Очень долго И вы знаете, убить. я как-то не мог я, мог, я могу, быстро, только, чтобы вы понимали, я могу быстро. Знаете, когда я приезжал в Воронеж, я говорил на украинский мол. Я никак не мог понять, почему в Воронеже через несколько общений, через час, два, три, уже местные жители Воронежа со мной некоторые слова по-украински, потом на другой день они уже общались со мной практически на украинском языке, а потом как-то мы уже через три дня подружились, знаете, как бы друзьями стали. И я перешел с ним на польский язык. Я сначала спрашиваю, ты, а ты польский язык, ты слышал? Нет, я не, не слышал и не знаю. Я знал, я стал с ним общаться на польском языке. Он меня понимает. Я вам другое скажу. Секунду, секунду. Это просто так понял Но ну, это мое мнение. Там я не знаю, как они это действовали. Это их проблема. Но мое мнение, это было просто дань уважения к вам. Это мое мнение. Да нет. Да нет. Он действительно, Он действительно знал. знал. А когда я в то время, Родная мне надо было поехать в Москву, а в Москве не понимает. Москвич. Коренной москвич. Коренной москвич. Коренной москвич. Коренной москвич. Не понимает ни украинского языка. Не, не белорусского, а польского тем Теперь более. Теперь стойте. Почему должен москвич знать те языки, которые ему не нужны? Он коренной москвич, это его, это его земля. А это коренной воронежский? Подожди. Москва – это отдельное <coughs> государство от России. <coughs> вы ну, еще я, не знали? Ну, вы же говорят, что… Я как раз к этому подвожу. Говорят, Москва – это не Россия. Ну да? А, можно, а вы знали, вот такой, к примеру, что до 1917 года... Да, пожалуйста, мне без истории. Нет, нет, я без не истории. Я ж не знаю истории. Вы знали? Что, мне просто интересно, почему все вы сейчас, украинские люди, очень хорошо знаете историю. Зачем это вам все нужно? Мне просто интересно. Я сейчас объясню. Я сейчас объясню. А знали ли вы, что до 1917 года ну, были деревни, где были русскоязычные русские и были украинцы? Я просто не хочу. Не, не ну подождите, ну, это же не политика, я ж не политик. Я, я, знали ли вы такое, что, например, до 1917 года ну, вы были русский и украинцы? Что запрещалось? И не было бракосочетания. то кто украинец, не женился на русской. Вот так-то. Забыл. А? а, добрый вечер. Добрый вечер. Вы откуда? Я с Полтавы. Полтавы, да? Mm. Да, раздал Полтавы, да? Нет. Да. Виїхав в Київ. В Київ виїхав, так? Ти зараз у квартирі чи в домовині? Ні, я зараз на оболоні. Я питаюся, ти зараз живеш у квартирі чи в домовині? А, ні, в квартирі. І що собі домовину не купив? То не заробив? Що ще не заробив на домовину? Ні. Так хочеш то я тобі трохи вийшло. Не, nee, mm. не надо. Да не так дуже. Все-таки домовина краще бы было. Придет время, когда заработаю. А так нет, мне не надо чужих денег. А что так тяжко, что, такая кабала зарплату маешь? Я курьер развожу еду. <coughs> а еду. Mm. А земляки разводишь? Нет. А крупні? Ні. А є у тебе в ассортименті земляки? Ні, нема. А ти часом у Києві там не зустрічав Мандебурку? Кого? Мандебурку. В... А хто же таке? Ну, такое же Ну, що, не зустрічав їда, Такая Мандебург. Что-то вы путали. Это точно не в Украине будет. что ты скажешь? Что, ты не знаешь, что такое Мандебург? Да что ж вы там наговорили такое, что я уже с попутал, что вы вообще сказали. Буду, это не Ну, да? А, это да не, я не Зужу. Та Зужгорода, мне кажется. Мне кажется, Сфутского района, мне кажется. Вот такие вот будут. Ага. Слава По Украине. Буду. Слава Украине. Слава Героям слава, да. Так слава Украине, или не слава Украине? Ну, слава, конечно, да. Ага. Так ты в Киеве сейчас находишься, да? На оболоні, говорю, yes. <coughs> Ну, розкажи, що ти думаєш про обставини сьогоднішні, що проходило в Америці. На мене це не хватало часу, щоб подивитися. Ага. А що там було? Тобі Та що там було? Ну це бачите. Коли я їхав на велосипеді, а мене чуть не схопили, та Боже мій, і що? Нічого я вдрав, як падла скотина. Я думаю, що ти так там всі лешиш. Що? Я думаю, що ти там і сілешиш. Яка свасть плоха. Ну, ти ж ти там так і сі лишиш, у Росії. Де буде. У Росії ти будеш. Ти вже збрехавш, огналися тобою. От ти фантазер, от така вся Росія, ти вже. Хоча ти може бути що ти з України, але ти, ти навіть не представляєш, які дії ти дії робиш. Ти зараз будеш у желізній зависі, як при СЗСР, і дійдеш до Кінчен Іна. Вот так то. Я так думаю, что ты еще можешь зброи со стороны России приедешь, приедешь, в Украину. Давай. А ты у меня в прямом эфире. Я думаю, тебе уже в Украине нема что делать. Давай. Слава Украине. Здравствуйте. Вы откуда? Боже. Я из города Самара. А, Самара. А я нет, я Ивана Франковская область. Хотел Дуже бы... Думать... Ага. Дуже прием. Хотел бы вас запитать, что вы думаете про обставины между Украиной и Россией? Думаю, что скоро все закончится. И а очень, и а очень я... печально, что сегодня Зеленский очень унизился. Как а президент. как вы думаете, Зеленский правильно сделал или нет? А... Так себя президенты не ведут. А как? Вот скажите. А как? Как Владимир Владимирович ведет себя и как Дональд Трамп? И, нет, вот я вас пытаюсь. я, бы вы, вы дивились прямую передачу, или нет? Конечно, я смотрел. Унизил Илон Маск просто в Твиттере сказал, что я пытаюсь. Вы это... прямую, вы прямую трансляцию дивились? Я, я, я смотрел, все. Я вам еще. Я вас запитаю. Илон вас зап... Маск. Я вас... там, Маска не, там Илона просто там твит, Маска просто не было. Там маска что? не было. Я пытаюсь. Там Клон. маска не было. Я пытался, чи вы смотрели прямую трансляцию. Я сейчас вам зачитаю. Вы не я ж пытаюсь, дивил, вы смотрели. Вот дебиля. Я ж пытаюсь, чи ты смотрел прямую трансляцию. Там маска не было. Вот я вам читаю, да? А. Виз, айо, биг, дейл. Это вот крайняя вот цитата была. До этого вот цитата. Сейчас еще раз почитаю. Что я вас запитал? Дедулька. Что я вас запитал, только еще? Нет, дедушка нельзя обижать. Я запитал, что? Хорошо, на русский, может, ты не разумеешь. Что я только что вас In спросил. All the American people. Я вас только что спросил. Вы смотрели прямую трансляцию, либо уже читай. В глазах американ. Я спрашиваю, вы, вы смотрели прямую трансляцию, либо читать. Я спрашиваю, ты видел прямую трансляцию или читаешь? Малый, блядь, перевернул. Вот дебил. Я тоже, Но то, что ты с матом ешь, я понял, что ты дебил тут сто процентов. Давай. Здравствуйте. Здорово. Вы откуда? Из России. А а я, вы из Украины, я из Украины. Что вы думаете о событии, которые происходят между Украиной и ну, Россией? Уточните вопрос. Ну, например, переговоры между Трампом и Зеленским. А я что-то не в курсе, там, что там. Ну, если бы первых и шаг ты потный не матерился, нет? А что, нельзя материться? Я думаю, что нельзя. Ну, что ну единственное моей матери тоже ее пошли. Ну давай. Место.